Доброе утро, компания Zapkia. Перед нами автомобиль Kia Sportage 3. Как видите, приехал к нам из Ярославля, ездил там зимой, говорит, середина зимы пошел стук на холодную. Он поездил по местным специалистам города Рыбинск и ему посоветовали отрегулировать клапана, либо сменить цепи. Он, как все, наверное, владельцы сейчас, у кого есть G4 КД, отмониторил эту ситуацию. Выбрал нашу фирму, помочь ему устранить звук. Сейчас мы его услышим с вами. Заводи. Надеюсь, вам слышно, идет звонкий стук дребезжащий, поэтому принято решение снять двигатель с навесом. Пробег 110 тысяч. Мы его разберем. На 110 уже человек изъявил желание поменять цепи, раз будем его разбирать целиком. Поэтому сейчас наш автомеханик Максим опустит двигатель вниз. Это, кстати, переднеприводный Sportage, не полный. Тут еще проще. Там отсутствует сзади угловой редуктор, который обычно немножко мешает опустить двигатель вниз, потому что упирается на подрамник. Здесь вообще все будет легко и просто. Сейчас мы его с вами опустим вниз, раскидаем на запчасти и посмотрим, вернули ли наше предположение о поршневой группе. Ну что, смотрите, мы достали с вами поршня наши. Вот они. Из всего этого нормальный только поршень первого цилиндра, более-менее, остальное это. Вон там задирчики уже видно. Он съеден, поэтому автомобиль отправляем на гильзовку. Будем устанавливать новые поршеньки. Как было сказано, уже по пробегу поменяем ГРМ. И соберем машинку, отправим ее домой, в Ярославль. До свидания. Ну что, блок наш вернулся с гильзовки. Все четко. Поршеньки наши. Будем наш ярославский Sportage собирать, заводить и отдавать владельцу. Очередной Kia Sportage спасен нашей организации. Мы собрали блок, установили. Напоминаю, приехал он к нам из города Ярославля. Давайте заведем. Не знаю, надеюсь, вам слышно, что нету никаких задиров, стуков. Все тихо, спокойно. Человек, я думаю, будет доволен. Пожелаем ему удачи. Приезжайте к нам, поможем. До свидания.